Кто-то не любит здесь свою работу. Я люблю свою работу. Я приду сюда в субботу. И, конечно, в воскресенье. Здесь я встречу день рождения, Новый год, 8 марта. Ночевать здесь буду завтра. Плащ-палатка, вещь-мешок. У супруги будет шок, если я не заболею, не сорвусь, не озверею. Здесь я встречу все рассветы, все закаты и приветы. От работы дохнут кони. Ну а я бессмертный пони. Но однажды на работе, если вы меня найдете, без движения лежу и от радости не ржу, знаете, я трудом добитый и откинувший копыта, лег на травку полежать, об эквестрии мечтать.